успею на своем веку я пойти домой в дом вернуться, но а ты уже богатый и успешный, так что занимаешься благотворительностью? Так, уже занимаюсь. Ого. Бешеная роуз -паковка. Ты бачу мой бешеную роуз -паковку. Люблю тюкить. -тю. Люди, привет мы отвечаем на комментарии такие хороший песик да. а вот такие бреди да бывает и песик лай так уж коду робит что ужас я к родителям стыдно, что сын полный недоумок. Так вони не винувати. Такий мати не хоче казати привіт. Чого напишу? Чого? Там дві відповіді є. Вона в інших відео буває казала. Да. То видно в її від настрою залежить. Да. Крутые. Купил себе носочку, то есть написал крутые. Да? Естественно. Я очень много отвечаю, да? то, что не знаю, что писать людям. Ну да. Я крутой. Ой, да. Я прийшов, тебе нема, Підманула, підвела. Ти мама, навірно, спить. Щось батько гойкає. Ти. Привіт, Альонка. Я проспав. И отвечаю людям на комментарии зараз. Сижу, до да, в эфире отвечаю. Очень много комментариев, трудно на все отвечать. Несколько часов уходит, чтобы ответить всем людям на комментарии. Но э, я очень рад, что они оставляют их под видео. Люди пишут побольше комментариев, чтобы я вам побольше отвечал. Витек Друган, привет. Я Дима. My name is Дмитрий. You know, блин. Ты в сучатку українською навчився розмовляти. Виглядає як неполна розумуха. Що та нафіг. Надо. І так Все Іди на стройку Окей. Okay. Я кусь работал настроить. Хорош работа. Он поедет в Польшу на клубнику, да. Куда же мне еще ехать? Только в Польшу на клубнику. У меня же ума вообще нет. О, китик. Кто-то пишет, yes. ес. Это было видео, где мы раздаем молоко. Ну, практически, Корсиканек, если правильно прочитал, извиняйте, конечно, заранее, у меня стримы по 5-7 по часов в день, ну, очень много, очень много. Зараз я отвечаю на коментарі, потом я читаю книгу, делаю зарядку, гуляю по полю, вчу англійську мову, и це все в эфирах. Ем. Є. є, Очень много ем. Читаю, у меня полноценный робочий день, да? Я блогер на повну ставку. Глянь, такая у нее косичка красивая, да? Жесть вообще. Вот это я красавец. Сам удивляюсь. Привет, бандит. Пишу, и вам не хворать. И вам не хворать. И как красавца расцветает, как наречена, ягнена черемша. То не черемша. Діма, що то за дерево? Якщо чесно кажучи, не знаю. Чесно кажучи. Не знаю. Надо будет подивиться, что то за дерево. Спасибо, Аленка. Украин, привет. Надо будет подивиться, что то за дерево таке росте. Чому така неправильна мова? Живуть в Україні. Це просто жах. Я им тоже про це казал. А вон и, и три капки поставлю. Дерол и закончилась донаты еще не. Полноценный рабочий день, это минимум 8 часов 5, это и 6 дней в неделю. Ты еще пока так на пол ставки подрабатываешь. Так э, 5 дней в неделю по 8, а я 7 дней в неделю по 5. 7 дней в неделю по 5, это 35, а то где-то да 40 часов в неделю. Это полноценный рабочий день. 40 часов в неделю. Э, она, не знаю, на улице вроде пошла. Так что у меня полноценный рабочий день. Освіта? Это что такое? Кто-то написал, какую освиту Граматика другого класу класса. Написал, освита? Это что такое? Каждый день роли, где ты работаешь. Я безработный. Я безработный. Безработный мужчина в самом соку. Не пьет, не курит и спит на боку познакомиться с девушкой на лет, у которой мужчины нет. На такую песню? От Од -од одинокий мужчина, это я. От Од -од одинокий мужчина, это я. <laughs> Димон, ты давно уже проснулся. Где-то пол пол восьмой, наверное. Начни уже говорить, может будет класс. А, готовить ок. И как минималка европейская ставка выходит в месяц? Да никто не хочет донаты. Все говорят, что я зажрался. Роллы каждый день ем. Они брешут, покажи ту семью. Так показал. Ставайте спонсорами, люди. 35 гривен в месяц. Поддержи бедолагу. Поддержите Диму бедолагу бомжа. Станьте спонсором канала всего лишь за 35 гривен в месяц, причем будут доступны э, разные ролики. Я работаю блогером на полную ставку, Серега. Каждый день роллы это скучно. Да не приедает. Смотрю, одна радость в жизни пожрать, это капец, напишу, да. Да, мы такие, мы любим жрать. Так, ну это уже что-то новое. Напишем, Д. Д. Что мы там ели, интересно, что написал, что шо 6 новый Хорошо, Богдан. Я не в городе, я в селе, в Житомирской области, Коростенского района. Не слушайте этого Богдана Дибовой, он нехороший человек. Ставайте спонсорами, донатите деньги. от от одинокий мужчина, от от одинокий мужчина. Штрих-код. А что за штрих-код? О чем там? У меня четкие, четки забонитовые палочки, вот такие вот наконечники с латунными вставочками. А, на лобби у меня штрих-код, типа. Видео там такие было интересно. Люди, не проходите мимо и обязательно подписывайтесь. Это очень важно для вас и для меня, чтобы не потеряться в жизни. А да да одинокий мужчина. ада да одинокий мужчина. Ракета на кулач. То что, это женщина, Амина, какая разница, просто донатьте денег, Ставайте спонсорами и все у вас будет. Good. Подписывайтесь на на канал, you know, блин, subscribe, ну you know, блин. Бачила я где ты банан Ви бачили, як діти банани їдять? Подивіться, зайдіть на канал, візьміть це, це до списки відтворення юмор. І подивіться юморні ролики Фу, на каналі. Що там є юморного? І подивіться, як діти банани їдять. Ви великі молодці, так тримати. Дякую за підтримку. Дякую за підтримку. Не, я его купил сам себе на OLX купил. Я увлекся четками якость и купил себе четки. И девица я уже научился делать. Я уже то на двух пальцах вертолеты крутил, да? А зараз не знаю, чем получится, но постараюсь на трех. Не, сегодня не выходит что -то. Надо, надо разомнять трохи пальцы. Вот так я раньше крутил. Знаете, с утра пальцы не хочу двигаться. Не получается на третий палец кинуть. Во. Да, иногда выходит получше на третьем пальце крутить. Вы можете стать спонсором. Спонсором можно стать из любой страны. С любыми картами. С любыми картами. С любой страны. Вы просто нажимаете стать спонсором. Вводите данные карты. И все. И YouTube. Это через YouTube все. Так что безопасность мощнейшая и вы стоите спонсором ну, через google pay если у вас кстати подключены google pay то вас вот она и так проедет. не донать люди э, пускай работает они попрошают бргдан тик-то и э -э -э. то есть пишут что я дурненький напишу да да такие я одинокий мужчина в соку самому идиот, кто спишь Да? Так и есть. Спасибо, у меня нет Google Pay. Да просто данные карты вводите, все, что на карте, там будет написано. Номер карты, даты и CVI код. И у вас снимется 35 гривен. Это месячная подписка. Благодаря спонсорству вы можете дивиться больше роликов. Я... На канале есть 60 роликов для спонсоров. Они очень классные, интересные. Там больше про меня рассказывается. Можете подивиться дополнительные ролики, которые недоступны. Есть вещи, которые я бы не хотел, чтобы знал широкая публика. И вот они чисто выходят для спонсоров. Ничего, поверь, там нет. Богдан, откуда ты знаешь? Там же ж є відео для спонсорів на главній сторінці, коли гортаєш. Там є вкладка відео для спонсорів. Там подвіз. Там за 35 гривень всі ролики доступні. Якщо ти не розбираєшся, то не пиши ніфига. А нафіга мені більше твоєго відео. Ну якщо ти хочеш, конечно, Я ж тебе не заставляю. Ну, якщо ти кажеш, хоч за... Хочу задонатити, ну от тобі варіант. Ще відео побачиш нове. я тебе поставила лайк. Сынок, краще выйди на улицу, там такая красота. А життя такое короткое пролетит, не чуешься. Да, я так и делаю, Татьяна. Я выхожу на улицу, но зараз время отвечать на комментарии. Я зараз отвечаю людям на комментарии, после чего будем читать книжку где-то на улице. А не пойдем здесь в лес и будем там читать книжку. То есть... Расслабляться погоди, ведь много ждет нас впереди. Да, спонсорство на ютубе. Это от ютуба, кстати, ж, спонсорство. Люди, перезапущу трансляцию, заходите за в новую. за новую трансляцию. Будем дальше отвечать на комментасы. Погнали. А, да, да, мужчина.